Что важно владельцу квартиры? А что важно прорабу? Я хочу, чтобы ремонт был качественный, и я готова за это платить. Без проблем, деньги мы любим. Я хочу ремонт в одном тоне и стиле минимализм. Кто платит, тот и заказывает банкет. Я хочу, чтобы ремонт был готов за 2 месяца. Нихуя себе, блядь. Мы не обещаем, но постараемся. Я хочу, чтобы на плитке совсем не было швов. Придется вызывать альпинистов, чтобы затащить такую плитку в квартиру.